Промприбор разваливается. Все плохо. Трещина прямо под опорой. Такие дела. Что предлагаешь? Пока все не развалилось, хорошо бы убрать эти желоба и укрепить тут все. Немного перестроить. Да что ж такое? Мы не можем простаивать из-за каждого пустяка. Пока это все не грохнулось на землю, беспокоиться не о чем. Побеспокойся лучше о том, как много золота мы не добираем, а не об этой ерунде. Без золота мы тут просто на камеры кривляемся. Не знаю, что еще тут сказать. Так никуда не годится. Чертов Паркер. Мелкий поганец, иначе не скажешь. Не знаю, в чем его проблема. Достал уже. Мы же тут не просто так сидим и бездельничаем. Мы все пашем, как лошади.